синхронику, Ну, мне кажется, интересная игра, хорошая получилась боевая. Мы довольны в принципе содержанием игры, результатом само собой. После довольно длительной череды игр без побед долгожданная победа, которая в принципе обрадовала нас. И важно то, что она добыта при хорошей игре. То есть это в принципе, не элемент случайности, а хорошая игра с нашей, с нашей стороны, как следствие победы. Может, в кого-то появились вопросы? Вопрос. Вот во тайме, ну, э, Как, на мой взгляд, ваша команда прибавила? Какие вы указания давали в прерыве и готовились? Ну, осознавали ли вы то, что Ворск не очень поменяет выход из обороны в атаку и будет также играть флангами? Потому что во втором тайме этого у полтача не получалось. И мне показалось, что это ну, я не заметил, и в первом тайме, в принципе, мы пытались контролировать ход игры. У нас был дебют матча, где за счет сильного ветра нам не получалось особо выйти из обороны. Там какое-то количество угловых, которые были поданы. Может быть, это создало какую-то иллюзию, то, что Ворскла нас давила, или то, что мы не контролировали ход игры. Если убрать эти угловые, то, допустим, мне не показалось, что Ворскла контролировала ход игры. Наоборот, мы были с мячом, мы довольно нормально управляли темпом игры. И там, только после каких-то ошибок наших у Ворсклы были возможности контратаковать. А в целом же мы первый тайм провели на нормальном уровне. Во втором тайме тоже мы тяжело входили в игру, были... Много простых потерь, совсем не обязательных. Потом снова э, игра перешла вроде бы под наш контроль, опять же благодаря этому, лучшему контролю, особенно это касается в середине поля, где у нас э, опытные футболисты. Ну и, конечно, э, было достаточно моментов распорядиться еще лучше. Нам не хватало в завершающей, в завершающей стадии, наверное

Ну, мне кажется, да, Валера из тех ребят, которые могут со временем пополнить ряды национальной сборной. Конечно, ему там тяжело конкурировать, как сказал Цыганков, вы сами знаете, кто там. Вот, но это вопрос времени. А касаясь первой части вашего вопроса, Валера из тех ребят, которые... Вне зависимости от своей физической формы он может на одну конкретную игру выйти и ну, выдать больше, чем 100% чем он э, готов на сегодняшний день. В принципе, это мы увидели и сегодня. Вот, поэтому ну, его ничего не беспокоит. Он, э, абсолютно готов физически в плане его ничего не лимитирует в плане там боли, травмы или боли вот но наверное физическое состояние не может быть у него оптимальным просто по причине длительного простоя вот я думаю там, до конца сезона осталось не так много времени конечно там оптимальную форму он не наберет но для нас это игрок незаменимый и мы очень его ждали вот и качество игры нашей улучшилось я думаю и благодаря ему как на команду психологов вплотило, если вы поймете, что я разумею, что это будет ваш чистый. Информация о возможности сделать тебя очок... Ну На команду э, э, у нас хороший коллектив, сейчас у нас хороший микроклимат. Э, есть вещи, которые мы не можем изменить. Я имею в виду футболисты, я имею в виду тренерский штаб. Э, мы даже с учетом э, не совсем удачных результатов э, в сентябре, октябре. Мы знаем наш потенциал, мы знаем, что наша сила во времени, то есть дальше мы будем становиться сильнее. Это вопрос прежде всего, терпения болельщиков вопрос нашего роста. Вот, а те вещи, которые мы не можем поменять, они нас. Ну, Каким-то паспудным образом это может быть давит, но я не замечаю, это что на тренировках мы этот вопрос не затрагиваем особо, мы просто его не упоминаем. Мы работаем, мы тренируемся, мы стараемся прогрессировать. Что ж,